아니 다리 늘 페페 아니 초록 아니 포모 사마라 아니 단다 rumbochi 쪼르죠 당아서 메지어 텐데 또 사마게 아니 제보 고마타스 섭시티 아니 나바도 사마라 아니 로 사와다 단다나 삼주시요스. Сегодня мы приехали в числе четверых, мы представляем монастырь Дрепунгаман. Во главе нашей делегации находится Римбаче, и мы хотели бы от всего сердца вас сегодня приветствовать в преддверии Нового года Лосара. Добрый день. 다제당아서 언니 로사란 걸때 다 로서 제대 가르리 세워잖아. 아니 지로 냐바 존이 아니 지마가 로 아니 롱고 사와데 친구디 아니 텔라 로서스 아니 텐데세 요레스. Что такое Лосар? Это когда заканчивается, мы провожаем старый год и встречаем Новый год. 진짜 아니 로서 갑도 당아서 보바로 찾아이나 아니 지 남은 사마 아니 답변나 로 녀는 바cam도 요나 사마서는 돈섬지 아니 사마서 아니 티티 아니 지 로서 제바지나 지 둘로이나 사와다 아니 세나 사와 어떤데 지 모타 타와다 근데 지 첨부르다 아니 최장 좋아하다 아니 근데 루스 요레스. Мы же, тибетцы, когда встречаем Новый год, то принято, чтобы все члены семьи собрались под одной крышей, чтобы все были вместе. Принято приобрести новую одежду, купить новую одежду, делать новые блюда и таким образом праздновать и провести время за такими духовными занятиями, как, например, возведение алтаря, подношений и так далее. 아니 다 로스 어테온지 다 가가 쪼쪼지 다 뒤친지 차도 요레스 뒤지고 가르잖아 로 하말라 아니 소소지 아니 나 나사이난다 소소페 라운드야 보지니 단다고 아니 수트와 델라 소소 아니지 아니 갑토지야다 모바나야 소소 아니지 로 지마서터와 던지 땜지 아니 던지 아니 캐치지는 안 들지 요레스. Ну, то, что мы сумели пройти через старый год, то, что мы до сих пор живы, то, что мы здоровы, то, что с нами все благополучно, это повод для того, чтобы возрадоваться. Мы должны возрадоваться этому и посмотреть в Новый год с оптимизмом, то есть подумать о том, что пусть все благое, что было в прошлом году, также продолжится и в новом году. 로스 아츠다 로땡아츠지 바솔라 먹어봐 늘로치니니 댕아츠 아니 남녀 사와트는 바솔라 땡고 말 고용도 알았어라. 로가도 로스야죠라. 베나가도 다 로스아와드 냠도 로스아와 냠도 세데 데데 냠도 가르치고 그러잖아. 세바사와치 아니 기아서 온당 그래서 소소 제시들레스. Вот мы говорим, Новый год сменяется старым Новым годом, но что здесь самое главное? Самое главное подумать о том, что мои старые мысли, мое старое мышление должно смениться более новым мышлением, новым умом. 다나는 로사네존이 아니 단다 파트 아니 소소 상로 나로라 아니 베 녀라 가르신도 아니 소소 아니 베 자망 아니 상로다 텔라토니 잔라 판가지스 토도 아니 상로 마로 아체니 아니 잔라 노바키아테 간데도 소소 베 아니 나니 가르치도 티솔 아니 소소 심죽제가 개참으레스. Очень важно проверять самого себя, очень важно анализировать себя, что я делал неподобающее в прошлом году, какие виды моего ума, какие проявления моего ума приносили вред другим, как я этим совладал в этом году, как я продолжаю с этим бороться. Вот такой анализ очень важно проводить. 아니 장라지 노바지고 상로 던지 요야이나 아니 소소야 translate 달로 싸와 세운디 던지 아니 상로 땡이 뛰나야 지 로 싸와 지마로 싸와 나로 라기 지코 아니 끼무지와다 콜라페 냠보 땡로 대초랑이 아니 맞은 지행삼 소소 담차지 거레스. И если мы видим, что некоторые наши помыслы были наполнены злонамеренностью, то мы должны дать себе обещание, что в новом году вот такие мысли впредь больше не будут проявляться в моем уме. Я даю обещание, что у меня будут более новые мысли, новое мышление, которое будет пропитано альтруизмом, заботой приносить пользу и благо другим. 근데 상로때 가르스나고 메아치고 가르스나 근데 상로때 아니 소소 펑거를 잼 펑거를 되고 상로 양다바 마레스 되도 아니 라진이가라 아니 등을때 아니 등을 조이 아니 고치리 되는데 코 아니 가서 갈리 메바진이 비 저라때 아니 상로때 땅고 그참 모레스 가서 티체고한테 Злонамеренные помыслы, мысли, которые пропитаны негативом,
они являются неправильными состояниями ума. Это те состояния ума, которые приносят нам самим страдания, приносят страдания другим. Поэтому их надо преобразовывать. Это очень важно. Тени сусу самло япу치 땅요 나 самло 야포 대단데 룽게 kunja 야포치 지어나 아니 가공고레스 와 소소페 갑조제는 게 로디나로라 아니 지 야방 상로다 상로 야포 땅 톱성성 소소 페 가공네 아니 로 사치온디 니티 로테 양견 아니 지 야게 땅게 텐데 땡게 섬 소소야 탐자 텐데 야고레스 상로 텐데 페 인조랑이 아니 야 아니 가르스고 야게 공버 텐데 아니 제게 상모 텐데 상로 고고레스 А если мы видим, что мы поступали правильно, если мы видим свои добродетельные действия, то мы должны возрадоваться этому, подумать о том, что в будущем Новом году эти действия, это благо, которое исходит от меня, которое есть во мне, должно быть развито, должно быть приумножено. Chigdulo yapo da, teni chig gomba tozo chinjin shia da, teni sozo nani chi pyo da yonchib chiya da, ane chi geyo shola teni baso mambu chik da yo res ra. Да, тамады. Nga zo gedib chiya de. Гектор. Takar sumo, nga zo chi geyo shola teni. Loza tsepa chigla sama pe, nga zo chi, ta sama yena tsama saya da, dulo yena yapo kaya. Ane kare resa na ko, tashi pe teni nga zo pena lonta taga da, san tanya da, ane gomba la chinjin roa teni pe chik yo res. И 1 числа, когда наступает непосредственно Новый год Лосар, у нас принято время проводить в добродетельных действиях. Если, например, это одежда, мы носим новую одежду. Если это блюдо, то мы вкушаем, пробуем новые изысканные яства. А если это действия, то эти действия мы посвящаем добродетельным практикам, таким как подношение воды и так далее. Tenri chigo karasana nga so pe temri kechi yoresro temri de tam mo lo sawa ne ani pena soso chi na natsa mewa da pe soso chawa lamro tenri yowa ge tanta gyute ani soso chi karasana lo sa tsepa chi la ani te soso temri da ani tenri chi yores. Это делается в символ того, что в новом году все будет благополучно. Это как бы знак того, что в будущем, предстоящем году мы будем свободны от болезней, мы не будем болеть, мы будем успешны, все наши начинания будут очень успешны. Это знак этого. И надо думать о том, что в будущем году все наши добродетельные начинания будут развиваться. Если в этом году, в уходящем году с моей стороны было мало усилий, то в будущем году я буду делать с моей стороны больше усилий, я буду стараться развиваться. Pena lo marong wa pena ran chin sang ko ne lai ane lo to so ngi ane chi lo sa na chi ane ki mu chi wa da ane chi jampang sang lo to so ngi ngone lo ta lo re ta lo ni jima ni pe ane yar ji ta sang so so tamcha tembu tanda ni pe tamcha tembu ten de ja ten de chena pe ramjan sama la phan to yores so so chi bo ma sama la phan to yores. И вместе с этим очень важно бороться и с негативными состояниями, такими как эгоизм, то есть цепляние за собственную важность. Если в прошлом оно очень сильно проявлялось, в будущем надо делать так, чтобы оно теряло свою силу. То есть увеличивая, приумножая благое, мы должны бороться с неблагим, с недобродетельным. Такой подход полезен как и для самого человека, так и для окружающих. Это очень важное место. Chita ane losa chengi da chita zambala ni tona mambu yor da yena teta nyamdo su samba la gyuche tango da samba yargi da ane chik jampang sanglo shwa ane losa chengi ngi tende che go sanglo kongi ti nyon cha da yores. В целом, если смотреть, во всем мире есть множество традиций, которые так в той или иной форме отмечают наступление Нового года. Но очень мало таких традиций, которые приобщают это к духовному развитию, приобщают к тому, чтобы в новом году мы порождали более новые, более сильные, более добродетельные состояния ума.
대소 아니 가르스나 문트니 아니 소소 니마니 칼리 지니 바천지고 바천지하게 빼나 추서다 아니 까마 던리더니 칼리 지니 연주라 땅고레스. И так как мы здесь собрались в основном последователи буддизма, мы должны помнить о том, что наше поведение, наши действия, они не меняются в одночасье, они меняются на протяжении длительного времени. Действия тела, речи, ума за один час очень сложно преобразовать. Они преобразуются медленно, поэтапно, день за днем, час за часом и так далее. 다제다 아니 다 로서드 쏘차데 로서 당아도 드레다 옛날에 쪼니 쪼 가르스나 셈바 싸와라 소소결라 셈바 싸와지 아니 가르스나 체하게 될래라 아니 가서 봐서 제가 비 하진 게 참으레스. Вот мы говорим Лосар, Новый год, но здесь самый важный пункт состоит в том, что вместе с наступлением Нового года мы должны породить в себе новое мышление, новый ум. Вот это действительно важно. 근데 셈바 아니 싸와데 라가랑아서 랑상 아니 셈바 싸와도 줄레키야다 셈바 니와테 아니 메바창로 텐데 요 마레스라 수스온로 인조라다니 비 니마레레젠다 니 야기 간레스 땅고 가르치나 야가도 가르치나 야가몬도 비 로고 인조아가 아니 싸온로다니 비 추초다 아니 칼리 전상고 되게 참부레스라. И отход от прошлого, привычного мышления, приход к новому мышлению, конечно же, это очень трудная для выполнения задачи. Она выполняет, и мы должны продолжительно следовать этой практике в течение многих дней. То есть час за часом, день за днем мы должны, анализируя, медитируя, приобщать к себя к новому мышлению. 다로 아니 로사와디나라 소소페 룽야 콘초다페 콜론 야포우지 키다 로지마 아니 로자 차바치 사타와 텐데 존나 로사데 탄탄담바레 소소긴 탄탄담바레 차코레스 미 알로세리 삼땡가 로세리 페 로세데 페 탄탄담바 로사 차코레스. И когда вы свои добрые начинания, свои добродетельные действия переносите в Новый год, когда они существуют и в будущем году, тогда Новый год будет для нас осмысленным. Новый год это будет нечто, что будет обладать пользой для нас. 당아주 지도 셈바스와 끼무주 조 가르스나 나치 릭소나 잠바 가리나 사조라 빈나 당잔로다 아니 비 이제 요르도 예상로 때 가르스나 소소줄라 아니 셈바스와 끼무주 가데 조 테레스 가데 기 가서 빈나 소소줄라 빈나 셈바스와 끼 고이나 아 셈바스와 끼무주 조라 끼무주 가르스나 아니 란치 인젠 테레스. Самое большое препятствие для нас на нашем пути преобразования, на нашем пути следования к лучшему, это есть эгоизм, это есть цепляние за собственную важность. Именно она мешает нам породить новое мышление, породить новые отношения и к себе, и к другим. 아니 제 여르토도 틸로티 가리지 지도 무여 가리지 상도 티콜라페 야스 딱치치 고르스 루티 가리지도 티코 상당 고르스. Необходимо размышлять, необходимо анализировать, каким именно образом устроен этот ум, который мы называем эгоизмом, как именно работает это цепляние за собственную важность, что оно вынуждает нас делать, как оно вынуждает нас относиться к себе и другим. Вот это надо анализировать, размышлять над этим. 진단한 가서데 아니 도바던데 동거데 다 소소 아니 로냐바나라 사자페 아니 개와 연나티야지 고 콘퍼런스다 소소 팔로 약보지 거스라 아니 소소 룬디나로라 아니 지 먹게와다 다지 잔라텐데페 아니 마로 레카텐데 지원나 테페 아니 요습지 거스 조바진 바 시작 거스 단다 사운로텐데 키 거스. Сейчас мы будем проводить ритуалы, читать молитвы, и во время этих ритуалов очень важно, чтобы вы думали о том, что все то благое, что находится в вас, все ваши добродетели приумножаются, остаются и приумножаются в будущем новом году. А те недобродетельные вещи, которые вы совершали, негатив, который, возможно, есть у вас, он очищается. Как он очищается? Посредством сожаления. Вы сильно, искренне раскаиваетесь в ваших недобродетельных действиях и думаете, что они очищаются. А все благое, светлое, оно остается и приумножается. Если так думать, размышлять, то накопленная добродетель в этом году, она будет оставаться и приумножаться в следующем году, а накопленная недобродетель, она очистится.
Tene ane tanda nomba tonde sanglo chi kar tang gorjana sosu ane los apa tseunde los apa ndi nala la chi sosu chawa langro yo ane chi na sa mepa ane sosu pe gewa chi wala tenje pe ane monto shok tenje yo na te chi moyo wa da tra meshi pa moyo wa da tra shi pa yo wa sosu tenje pe malam ya pa gores. И думайте о том, что в будущем году будут лишь хорошие, светлые события. В будущем году у нас будет хорошее здоровье, наши начинания будут сопровождаться успехом, а препятствия, проблемы, они будут устраняться. Думайте об этом. те sosu chibu ma yin ba nga ya pu chi yo na ane yamba kare yin na yin sam tene sam tan yo ma res ro. Но при этом важно помнить, что мы молимся не только за собственное счастье, мы молимся за счастье всех, то есть мы также заботимся о других. tene te ane kar sen tanga so chi nambi ngene te sa ane chi tomba ni ban ro ane chang ai la ma cha da yor tende ane chang ro mo chi tsepe ane tin zen ke tamba no ane lo sa na la ane chi ku tse zan chan ge pa da ane chi tende ane par ma ta ma men gi pe no pa mo yo tende ge ane su zang dang gors. Да. pe na tangara so chi tangda tomba ni ba de ane chang ro ta la ma cha da yor es ro tende pe chang ro mo chi ku tse ten ba da on zan chan ge pa tende an ma lo ya pa ge gors. И все мы являемся последователями такого выдающегося наставника, как его святейшество Далай-лама. Для нас он подобен второму Будде. И наши молитвы мы также должны посвятить тому, чтобы наши духовные учителя жили долго, чтобы у них было долголетие, хорошее здоровье, и все их благие начинания совершались дальше, впредь, без каких-либо препятствий. 다 서자비 개와 참아야 아니 지금 심차 탐정이 돈이 상관 루직다 아니 단다 그 편에 소소 뭐 바나 싸가 돼 심차 탐책 돈다 라기 싸가 상만 지금 같이 뭐 약부 지와다 지금 남은 약부 용한테 되게 상당해요 말스. Но если говорить вкратце, мы должны подумать о том, что пусть все мои накопленные добродетели станут причиной того, чтобы живые существа, все живые существа благоденствовали, жили счастливо. Пусть все мои добродетели будущего также будут причиной того, чтобы все живые существа, не только я один, но и все живые, жили счастливо, жили в благоденствии. 어때도 다 취가다 갈지는 취 전부 정다 취용 좀 먼저서도 소소는 그 상을라라다 요래서 소소 다 취정이라 취득디 취 전부 연구다 진정 연구용한테 소소는 그 상을라라다 요래서. Так как мы все практикуем дхарму, будет ли это великая дхарма или это будет первичный уровень практики, это зависит от наших помыслов, от нашей мотивации. тенечи ямпанга 상로다 아니지 돈이 또페 아니 페 소소줄랑 오니데 메이나 파추니 디코니 라이 아니 게자지 사토이나 페 게자 하징 라보치 되는데스. И хотя сострадание, хотя забота о благе других, и с другой стороны постижение пустоты, это очень сложное для выполнения практики. И даже если в нашем потоке сознания они не присутствуют, надо представить, что хотя бы на искусственном уровне они присутствуют, и обладая такими мыслями, мы должны совершенствоваться, мы должны совершать добродетельные действия, и сказано, что таким образом накапливаются непроизведенные благие заслуги. И хотя скоро начинается Новый год, у нас тело то же самое, то есть нет нового тела у нас. 아니 싸와라가데 그 제시 데레스로 루스 아바라가다 아니 베네 셈바 싸와라가 어디다 쪼쪼 데레스 디 간데치니 온 거잖아 아니 잠판 그 상로다 돈이 또페 아니 따와라 약부스 검리치테 약부스 고이나 아니 뭐 받는 가서 늘리 륜들이 자다 아니 삼반들이 야 아니 알지 칼칼로 티딩 오는 가서 베 로사스 상글로사테 오니 티딜레고 거스. И хотя наступает Новый год, то есть время обновляется, очень важно, чтобы это обновление было также приобщено и к обновлению ума, то есть новый ум, возникновение нового ума, возникновение нового тела, обновление тела. И если мы будем совершать добродетельные действия, развиваться, то в будущем, несомненно, у нас возникнет новое мышление, новый ум, который будет приводить к новому телу. Вот именно это обновление и будет настоящим Новым годом, который возникает в плоскости нашего ума.
로사 땡가 좀 맞잖아 마치나 루지마 채셔라 루지마 땡가 좀 맞잖아 마치나 아니 맞잖아 빼나 마치나 아니 루지마 로사 어들레는 거스 맞잖아 저 빼나지 맞아 때밀레가 돈 레가 지어라 마치나 곧 저저 어떤데 지레스 아니 셈바사와다 루사와세데 맞잖아 마테이나 아니 요아지 마레스 Новый год – это событие, которое наступает неизбежно. Хотим мы этого или нет, оно наступит. Но наступление нового ума, обновление тела, возникновение нового тела – это не такие вещи. 상로 텐데 타토이나 아니지 소소한 마시파 아니 양교텐데 싸이 히와라 아니 텐데 케버 요르세 텐데 베 상로 텐데 타토이나 소노 라보지 착삭 요르세 소노 라보지 상원데 아니 소노 몬타셔 시네 아니 수삼바 야르진 로라 베 케버 요르세 Осознание даже вот этих простых пунктов будет подводить к тому, что мы будем накапливать благие заслуги, будет помогать тому, что мы будем бороться с негативом, с недобродетельными действиями, будем подавлять их, наоборот, совершать лишь светлые, добродетельные действия. 지내매봐 아니 세라와 아니지 지대 대화 아니지 심장 탐지 기부 영화 지대지다 아니 소소 해마사 잡에 게자데 아니지 심장 탐지 그 돈에 사바지다 아니 소소 지 류명에서 지쳐봐 아니 마로 아들이 지원에 뛴 르마소사 다양한 신청인데 지금 매서 근데 상로 담자 되려고 그랬어. И на этом я завершаю свою небольшую речь. Дальше мы будем переходить к ритуальной части, к молитвам. Во время молитв, пожалуйста, думайте о том, что пусть в новом году не только я, но и все мы, все живые существа будут жить счастливо. Подумайте о том, что все ваши добродетельные действия, которые есть, ваши заслуги приумножаются. И также постарайтесь породить себе сожаление по поводу предосудительных, неподобающих действий, которые были совершены с вашей стороны. Там дордуна они гевис амбати созуджила сартикивала они кандисики году коки мучуги они герта карере ти ябу тняпе коки мучуги карере они кивала таги каретангу та тишола инчимини каду ена саундангу рас. И очень важно всегда думать о том, как вообще возникает добродетельная мысль и какие факторы мешают ее проявлению. Вот эти две вещи, эти два вопроса должны занимать наши умы постоянно. 일단 넘바동이 단다다 로봇이 소주는 가서 농이 참여야 지금 잠깐 끊을라이 아니 넘바동 거 때디 넘바도 참아 그 잠깐 끊을라니 가서 참아 그 잠깐 끊을라이 아니 가서 넘바 돈다 아니 상로 때다 또에나 아니 가서 참아 담제 가서 지금 맞을 수 있으면 담제다 아니 비티 땀바 제와다 비틴제 끼우는 비 끝에 땀바 던진 거로 뒤에 가서 참아 그 상로 비 잠깐 상로 때 가서 넘바 세달라 참아 그 잠깐 상로 때 축상부지 따는 게 바로 치스. Мы будем сейчас читать молитвы во главе, наша делегация во главе с Ринпоче. Конечно, мы будем читать, будучи, находясь под влиянием альтруизма, испытывая очень сильное альтруистические помышления. Я хочу вас попросить также породить себе такие же светлые альтруистические помыслы, когда соединятся ваша светлая мотивация с нашей, тогда это даст очень большую позитивную, плодотворную силу, которая будет причиной того, что не только мы, но и все живые существа будут жить в благоденствии, в счастье. Это будет причиной того, что драгоценное учение будет развиваться. Это будет причиной того, что жизни наших драгоценных наставников они долго будут жить между нами. Посреди нас. 아니 총단 특견배 아니 소소결라 아니 야르게들은 도르스 되는 사마가 단 넘바동데 아니 말로 쇼시 야든지 예스로 안 사마라 아니 다시 되래 아니 지마야 가서 사마 냠좀 좋아하는데 아니 롬보치 소장서 사마가 되는 말로 요스. И я еще раз хочу вас попросить присоединиться к нашим молитвам на уровне ваших мыслей, породите альтруистические помыслы. И сейчас мы начнем наш ритуал. Я надеюсь, что и в дальнейшем мы будем встречаться
В Москве здесь запланирована программа во главе с Римбаче. Я молюсь о том, что это будет не последняя наша встреча. Спасибо.